Добрый день. И мы начинаем сегодня с нашего первого рецепта. Это шоколадная колбаска. Это один из видов шоколадных десертов, который готовится иногда в виде колбаски, иногда в виде шоколадных шариков. Я больше люблю шоколадную колбаску, потому что ее легче нарезать на кусочки, и это подчеркивает ее структуру, и тонкие кусочки дают дополнительный вкус. Чтобы сделать нам нужно печенье, любое печенье. Я беру в данном случае Петтибер. На одну порцию мы будем брать 250 грамм. Точные граммовки будут в конце ролика. А сейчас я даю только приблизительно. То, что я сказал 250 грамм, это на одну порцию. Но редко, когда хватает одной порции. Я обычно готовлю не меньше 3 порций. Улетает все мгновенно. Соответственно, на 3 порции нам нужно примерно 900 грамм печенья. Здесь килограмм. Можно взвешивать, можно посмотреть по тому, что указано на пачке. Я возьму то, что указано на пачке, уберу отсюда 100 грамм, которые пойдут на досыпку. Остальное все перемолю. Вот это примерно 100 грамм. Точные пропорции соблюдать не обязательно. Берем мясорубку и начинаем ломать и перемалывать печенье. Ломаем, перемалываем в крошку. Все, 900 грамм печенья перемолото в мелкую крошку. Теперь можно добавить наше оставленное печенье, которое мы оставляли для засыпки. Для этого ломаем на мелкие кусочки. Насколько мелкие, это зависит от вкусов. Зачем нужна такая посыпка? Потом в колбаске оно служит ту же роль, которую жир служит в обычной колбасе. Получаются такие отдельные вкрапления, которые, как правило, хрустят на зубах и дают очень приятную специфическую структуру. Это не обязательно делать печенье. Это может быть изюм, это может быть орехи, особенно грецкие орехи. Изюм желательно вымоченный. Светлый, черный, какой нужно. Я больше люблю именно орехи, потому что они не только дают посыпку, но и впитывают потом лишнюю жидкость, и колбаска становится более крепкая, менее маслянистая. Когда мы доломаем все эти вещи, сухие ингредиенты закончатся. Мы перейдем к жидким. Мы закончили с сухими ингредиентами, сейчас мы переходим к жидким ингредиентам. Нам нужно взять масло, какао и сахар. На одну порцию идет 200 грамм масла, 3 столовые ложки какао и стакан сахара. Кто-то хочет делать послаще, берет полную порцию сахара. Кто-то любит менее сладкое, берет меньше сахара.
Делайте так, как вам больше нравится. Адаптируйте рецепт для себя. Например, для меня, так как я потребляю мало сахара, я возьму на 3 порции вместо 3 стаканов сахара, я возьму 1 стакан сахара и 1 стакан сахарозаменителя. Мне это будет достаточно. Какао то же самое. Вы хотите более насыщенный, горячий, шоколадный цвет колбаски, возьмите больше какао. Вы хотите меньше, но и менее горький вкус, возьмите меньше. Я обычно беру 1 столовую ложку на порцию, хотя по рецепту полагается 3. Мне просто так больше нравится. Если вам нравится более насыщенный цвет и вкус, берите больше. Берем масло, начинаем резать брусочками. Для чего брусочками? Чтобы они лучше растапливались. Старайтесь не позволять маслу гореть. Оно должно растапливаться, но не гореть. Для этого не нужно перегревать кастрюлю или сковородку, как это сделаю я. И постоянно помешивайте, иначе масло начнет гореть. Закончили с одной пачкой, переходим к другой. Уменьшим еще немножко газ. И дальше все то же самое. Продолжаем резать масло брусочками и класть его в кастрюлю на растопку. Можно побольше брусочки, можно поменьше брусочки. Зависит от того, как быстро вы хотите это растопить. Почему не делать полную пачку? Она будет растапливаться очень долго. Прогреть брусок масла возьмет гораздо больше энергии, чем прогреть отдельные небольшие брусочки. Почему я сначала растапливаю масло? Иногда говорят, что лучше растопить сначала сахар, а потом к нему уже добавить масло. Но по опыту я заметил, что лучше растопить полностью масло, а потом уже в масло насыпать сахар, оно растворится. Наше масло растопилось. Теперь мы добавляем наш сахар. 1 стакан сахара. Аккуратно высыпаем и размешиваем. Так, чтобы сахар не слипся в комки, а разошелся по всему маслу. Сахар закинули. Теперь сахарозаменитель. Почти целый стакан. Засыпали и теперь начинаем мешать. Что происходит? Масло должно нагреться для того, чтобы все это сладкое дело там растопилось. Не нужно прерывать помешивание. Масло должно закипеть, но закипеть не на стенках, где оно будет гореть, а в середине. Для этого нам нужно всего лишь прогреть все, что мы сейчас засыпали, до температуры кипения. В итоге масло закипело, пошло пеной. Можно снизить немножко огонь и добавлять какао. Берем какао. У нас на 3
порции. Я беру 3 ложки столовые с горкой. 1, 2, 3. Максимально 9 ложек. Давайте посмотрим, что у нас получится. Когда вы добавили какао, тут надо уже все готовить быстро. Потому что какао чертовски любит гореть. Поэтому в этот момент мы размешиваем все аккуратно, чтобы не было никаких комочков. Пошел запах шоколада. И мы получаем вот такой вот густой, кипящий шоколад. Все, плитку можно выключать. Шоколад для колбаски практически готов. Естественно, оставлять его нельзя, его надо выливать горячим, иначе он застынет. Берем нашу миску со смесью, делаем такую ямку, в которую мы будем выливать жидкость. И пошли выливать. Горячо, что делать? Все внутри. И начинаем потихоньку размешивать. От бортов к середине, снизу вверх. Смотреть, чтобы жидкость не по стенкам размазывалась, а была именно вот сюда. Вымешиваем так, чтобы более-менее все печенье зашло в жидкость. Или жидкость в печенье. Кому как нравится. Вот. Уже свободного печенья практически нету. Заодно смесь потихоньку остывает. Зачем нам нужно остывание смеси? Потому что мы будем добавлять яйцо. Если яйцо закинуть в очень горячую смесь, оно свернется. Для того, чтобы оно не свернулось, нам нужно, чтобы оно в процессе потихоньку остыло. Чуть-чуть. Не совсем остыло. Значит, берем воду. На каждую порцию 3 столовые ложки. То есть в данном случае 9 столовых ложек. 4, 5, 6, 7, 9. И сюда же разбиваем, опять-таки, на 3 порции 3 яйца. Разбили, аккуратно перемешали. И теперь нам нужно сильно хорошо все это вымешать. Можно руками, но я предпочитаю миксер. Миксер со спиральками для теста. Включаем не на высокую скорость и начинаем размешивать.
Смотрим. Получилось более-менее однородно. Подмешиваем с краев, чтобы более сухое смешалось с более влажным. И еще раз пройдемся миксером. Собственно, все. Смесь готова. Она однородная. Она начала такими комочками слипаться. Если мы возьмем ложку, то мы увидим, что она вполне однородная, одинаковой сухости во всех местах. Смесь готова. Теперь нам нужно разложить ее, сформировать колбаски. Можно взять любые пакетики. Я предпочитаю такие пакетики для бутербродов. И начинаем заполнять. Если вы будете просто заполнять, а потом раскатывать на столе и на дощечке, оно не будет хранить форму. Поэтому я использую вот такие вот центральные части от бумажных полотенец. Можно использовать от туалетной бумаги, от чего угодно. Твердый рулон. Кладем пакетик внутрь рулона. Выворачиваем верхнюю часть и начинаем набивать нашей смесью. Надо успеть постараться, пока она не остыла, потому что чем больше она будет остывать, тем менее пластичной она будет. Поэтому аккуратно ложкой запихиваем туда. При определенной сноровке это быстро. Вот мы заполнили все. Теперь мы даем еще слабины немножко мешочку. Появилось место. Заполняем. Не забываем иногда трамбовать это дело. Чем лучше утрамбованнее колбаска, тем более однородная она будет и не будет рассыпаться. Всего достаточно. Взяли, смотали это дело в узел, запихнули вот сюда. Все, колбаска готова. Ее нужно убрать в морозилку и начинать набивать следующую. Берем пакетик. И все ровно по той же схеме. Пакетик внутрь. Это сюда. И набиваем форму для колбаски. Как я уже говорил, я люблю менее горькую колбаску, поэтому цвет он не черный. Если вы положите больше какао, то цвет, соответственно, будет более черный, но и более горький. Мне нравятся все-таки менее горькие вещи, поэтому я положил меньше какао. Адаптируйте рецепт под себя. Ну, вот мы набили все наши формочки. 3 порции получилось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 колбасок. После этого колбаску на 6-8 часов в морозилку. Я обычно ставлю на ночь. К утру всегда она уже готова. После того, как она застыла, она превращается в колбаску.
которую вы режете тонкими слайсами, подаете к столу. Я попробую вам еще показать в конце видео, как это получилось. Ну, а всем вам приятного аппетита. До встречи.